В связи с окончанием проектного ресурса в ближайшие десятилетия по всему миру ожидается массовый вывод АЭС из эксплуатации. При выводе из эксплуатации до состояния «зеленая лужайка» на долю активированных материалов при безаварийной штатной эксплуатации приходится более 99% полной активности и только несколько процентов общего объема радиоактивные отходы. Остальной объем отходов составляют поверхностно загрязненные материалы, значительная часть которых после дезактивации может быть освобождена от регулирующего контроля, переработана или захоронена обычным способом. При этом ожидается двойной экономический эффект от продажи материалов и снижения объема радиоактивных отходов, что особенно важно в связи с высокой стоимостью захоронения РАО. Освобождение материалов от регулирующего контроля – актуальная тема для всех стран, у которых есть радиоактивные отходы. Грамотная работа в этом направлении помогает достичь экономически эффективного обращения с РАО путем уменьшения их количества, требующего захоронения в сложных инженерных хранилищах. А значит, освобождение материалов от регулирующего контроля является важным элементом обеспечения безопасности при снятии с эксплуатации атомных электростанций. С 27 августа на базе учебно-тренировочного центра ГСПЧС проходит региональный семинар-практикум, на котором обсуждают вопросы по конечному состоянию вывода атомных электростанций из эксплуатации и освобождению материалов и установок от регулирующего контроля при выводе АЭС из эксплуатации. В семинаре принимают участие 50 экспертов из 9 европейских стран, представители Федерального управления Германии по безопасности обращения с ядерными отходами, Федерального агентства по ядерному контролю Бельгии, специалисты Армении, Венгрии, Украины, Румынии, Болгарии, Венгрии и Литвы, представители Государственной инспекции ядерного регулирования Украины, Института проблем безопасности атомных электростанций Национальной академии наук Украины, Национальной атомной энергогенерирующей компании «Энергоатом», Центрального предприятия по обращению с радиоактивными отходами, Чернобыльского центра по проблемам ядерной безопасности, радиоактивных отходов и радиоэкологии. Первые два семинара обсуждалась тема конечного состояния вывода из эксплуатации АЭС и освобождения площадок от регулирующего контроля. Участники семинара заслушали презентации специалистов Германии, Бельгии, Армении, Венгрии, Украины и Литвы. Обсуждался доклад представителей Румынии о нормативно-правовой базе конечных состояний вывода АЭС из эксплуатации. Особый интерес вызвали доклады и презентации экспертов из Бельгии и Германии, которые делились опытом в области освобождения материалов от регулирующего контроля, а также центральная презентация украинских специалистов, которые рассказывали коллегам свой опыт по освобождению от регулирующего контроля. Чем интересен этот семинар и почему он происходит в такой достаточно большой представительности? Этот семинар проходит в рамках технического сотрудничества Международного агентства по атомной энергии. Это так называемые страны TC Europe, то есть это объединяет страны Центральной и Восточной Европы. Представительство довольно-таки большое. Это те страны, в которых проходят проекты по снятию с эксплуатации, либо страны, в которых находятся ядерные объекты, которые эксплуатируются. Семинар посвящен двум важным тематикам. Во-первых, это освобождение ядерных площадок от регулирующего контроля, а также освобождение материалов от ядерного контроля. Очень важное значение имеет определение конечного состояния площадок при выводе эксплуатации и очень большое представительство, очень большой интерес, очень важен опыт этих стран, очень большая заинтересованность общественности. Поэтому мы ищем опыт, мы ищем мнение, обсуждаем, как и в каких странах проходят эти все процессы. Естественно, МАГАТЭ дает свои рекомендации, дает свои стандарты для содействия, облегчения выполнения такого ряда работ в этих странах. Страны и доклады, которые были представлены на этом семинаре, насколько они интересны, как вы считаете, с точки зрения вашей организации, ну и, соответственно, мирового опыта, наверное?
Международное агентство по атомной энергии является фундаментальным центром для регулирования всей деятельности в области снятия с эксплуатации и ядерной безопасности. И сейчас очень много стандартов МАГАТЭ, которые были разработаны 10-15 лет назад. И эти все стандарты по снятию с эксплуатации, по определению конечного состояния, по освобождению материалов, площадок, они находятся на стадии пересмотра. Поэтому такого рода семинары, они очень важны и для агентства. Мы получаем новую информацию, получаем текущее состояние по данным тематикам от различных стран, собираем такого рода информацию и будем уже в процессе обновлять наши стандарты, помогать нашим странам выводить безопасно ядерные установки, освобождать материалы от контроля. Что касается представленных презентаций, докладов, они очень полезны как для участников, так и для МАГАТЭ. И что могу сказать точно, что все они соблюдают принципы безопасности, что является самым важным. Центральными темами последних двух семинаров стали национальные презентации специалистов Болгарии, Венгрии и Литвы, которые освещали аспекты освобождения установок материалов от регулирующего контроля и нормативно-правовую базу обращения с РАО, а также освобождение материалов от регулирующего контроля при выводе АЭС из эксплуатации в Румынии. Обращение с радиоактивными отходами, образовавшимся в результате работ по выводу АЭС из эксплуатации Армянской АЭС. Процесс снятия с эксплуатации, насколько он опасен с точки зрения для населения? То есть можно ли сказать, что МАГАТЭ дает некие гарантии для того, чтобы, то есть это все для населения достаточно безопасно? В первую очередь я бы хотел отметить, что все должны понимать, что вывод из эксплуатации — это в первую очередь улучшение текущей ситуации. Мы не можем просто закрыть и покинуть ядерный объект. Мы должны удалить все имеющие опасности, радиологические и другие опасности, и сделать объект намного безопаснее для общественности и для всего мира. МАГАТЭ не дает никаких гарантий безопасности, оно предоставляет свои рекомендации, разрабатывает стандарты, положения и другие способы содействия странам безопасно выводить объекты из эксплуатации. Мы также предоставляем рекомендации, помощь регулирующим органам каждой из стран. И уже регулирующие органы следят за тем, как эти объекты, как операторы выводят эксплуатации, и тем самым они гарантируют безопасность. И это должно понимать население, должно понимать общественность, что вывод из эксплуатации — это делается для того, чтобы сделать их страны, их площадки и мир безопаснее. Интересным и познавательным стал для участников семинара технический тур на промышленную площадку Чернобыльской АЭС, где представители Германии, Бельгии, Армении, Украины, Литвы, Румынии, Болгарии и Венгрии познакомились с проектами по выводу Чернобыльской атомной электростанции из эксплуатации. Гости посетили завод по переработке жидких радиоактивных отходов, промышленный комплекс по обращению твердых РАО, центральный щит управления, машинный зал первой очереди, где проводятся работы по демонтажу выведенных из эксплуатации систем и оборудования. Познакомились с работой одной из установок по дезактивации материалов.